Ваше внимание уникальную отопительно-варочную печь-камин длительного горения производства компании Ферингер Нелжа, которая уже несколько лет, точнее более 6 лет, устойчиво занимает лидирующие позиции по качеству и долговечности. Секрет ее долговечности в материале изготовления и способе изготовления. Значит, материал изготовления жаропрочная, легированная, нержавеющая сталь IC439 с содержанием хрома 17% и 1% титана. Что касаемо качества изготовления, вы видите, что топка цельногнутая, с минимальным количеством швов, по сути только к топке приварен верх и низ. Вот. Дополнительные ребра жесткости несут функцию дополнительно, как сказать, воздуховода, то есть не давая дровам прижаться вплотную к стенкам, обеспечивает подачу воздуха для бокового и верхнего горения. Я забыл упомянуть о том, что это печка подового горения, то есть дрова горят сверху по бокам вниз, что позволяет более длительно использовать дрова, не засоряя при этом сажей дымоход. Сама печь дает очень мало золы, у нее нет колесниц, ее функцию выполняет вот этот вот воздуховод. Вы видите, что он имеет специальное отверстие для подачи воздуха. Длительность горения там рекордные 8 часов. Помимо этого печь остается еще какое-то время теплой, потому что у нее конструктивно предусмотрена сетка под банный камень. Вот сейчас вы видите ее. До 50 килограмм банного камня. Выход дымохода сзади. Чугунная варочная поверхность. Самой главной отличительной ее особенностью остальных печей является уникальная система Vortex. Вот это аэродинамическая плоскость, которая закручивает вокруг себя пламя в вихрь, продлевая его время нахождения в печи и тем самым повышая ее эффективность. В комплекте идет совок. Как вы видите, газоплотная дверка с жаропрочным стеклом, регулировка подачи воздуха внизу на дверке. Эти другие печи в магазине Парк Горького по адресу город Бор, Первомайская, 10А, телефон 8 903 044 0808. Ждем вас.